Всем hello, с вами канал Люси из-за Блэк. И сегодня я вам скажу, кто будет со мной завтра снимать правду или действие. Ну, возможно, потому что я не могу снимать сразу все видео, которые вы хотите. Мне, во-первых, надо в музыкалку. Ну, надо попеть мне надо. У меня концерт наверное, на носу. И еще мне надо порисовать. В воскресенье вряд ли смогу снять три часа пройдет, может, с ним. Потому что три часа я занимаюсь на английском. Если, конечно, я смогу маму говорить не пойти на английском, то, ну, может быть, я сниму какое-нибудь видео. И да, задавайте нам и моей подруге, пожалуйста, действия или правду. Все, что хотите. Мы будем заглядывать к вам. И да, я заплану напомнить. В субботу папа зарегистрирует меня в ВК Лайфа, привет Да лайф, э, Меня зарегистрирует в ВК Я вам дам мой номер телефона Даже продиктую Могу сейчас это видео заснять И дать вам мой номер телефона И да, эти рожки Я ездила в поездку с, Ну с Лайфой И мы с ней как бы Купили рожки Но она купила бантик, а я купила рожки Мне лично пофиг я купила рожки. Рожки самые крутые были. Я решил взять голубые, потому что красный не мой цвет. Это и не про меня. А, ну, понимаете, И да. Прости, Лайфа, что я случайно удалила в отца. Зато буду с общаться. Если папа, конечно, меня зарегистрирует, Жизнь боль. Да. Ну и хотела сообщить, что подпис... подписывайтесь на канал The Victory Show. Или как там The Victory Show. Или как там. Ну, вообще, подписывайтесь на The Victory Show. Кан канал Вики. Вы знаете, наверняка, эту девочку, Она играла в Бугимена, в Эмили Wants to Play. Uh, Five Nights at Freddy's 3. Не помню, что я на Фредди играла, Ну, в общем, что такие игры. И играла какую-то игру, забыл как называется, она, ну, где-то мамка напилась, mm -hmm. и она... И монстр. Mm -hmm. Ух ты. И да, напоминаю, сейчас идут мамочки по СТС. И да, забыла напомнить. Undertale уже исполнился год год игре. Поздравляем! Я забыла поздравить эту игру, она очень классная. Вообще, поздравляю вас, ой, поздравляю игру, извините. И да, все считают, что Санс и Фрис, они самые крутая пара. Но я считаю, что Чара и Санс, не самая крутая пара в мире. Потому что, сами посудите, Санс убийца, она убийца. В смысле? А Фриск такая добрая, не убийца. все они же не одинаковые. Я думаю, что Чара и Санс. Держите Чар, пожалуйста, ради меня. Кто, кто считает, что Чара и Санс подходят друг к другу, пишите, пишите плюс в комментариях. А кто считает, что Санс и пис, пишите минус. И всем пока. Я сказала свое дело. Пока.